Понимаешь, ну это лучше все-таки натуральное. Да? I love it. Это вообще. Гляньте туда, посмотрите, сейчас они руку. Вот то, что вы не видели, знаете, какие-то скалы, когда... А вы видите президенты, вот это, наверное. Что же природа, это В Америке особенно. Ну, во многих странах. Мы не знаем. Мы не знаем, что. Даже мы не можем сказать. Близко.